Теремок. Стоял в лесу дуб, толстый-притолстый, старый-престарый. Прилетел дятел пестрый, шапка красная, нос вострый. По стволу скок-поскок, носом стук-постук. Выстукал, выслушал и давай дырку долбить. Долбил, выдолбил глубокое дупло. Лето в нем пожил, детей вывел и улетел. Миновала зима, опять лето пришло. Узнал про то дупло скворец. Прилетел, видит дуб, в дубу дырка. Но чем скворцу не теремок? И спрашивает: «Терем, теремок, кто в тереме живет?» А никто из дупла не отвечает. Пустой стоит терем. Натаскал скворец в дупло сена, соломы, стал в дупле жить, детей выводить. Год живет, другой живет, сохнет старый дуб, крошится. Больше дупло, шире дырка. А на третий год узнал про то дупло желтоглазый сыч. Прилетел, видит дуб, в дубу дырка с кошачью голову и спрашивает: «Терем, теремок, кто в тереме живет?» «Жил дятел пестрый, нос вострый, а теперь я живу, скворец, первый в роще певец. А ты кто?» «Я сыч, попадешь мне в когти не хныч. Ночью прилечу, цоп, и проглочу. Ступай-ка из терема вон, пока цел». Испугался скворец сыча и улетел. Ничего не натаскал сыч, так и стал в дупле жить на своих перышках. Год живет, другой живет, крошится старый дуб, шире дупло. А на третий год узнала про то дупло белка. Прискакала, видит дуб, в дубу дырка с собачью голову и спрашивает: «Терем, теремок, кто в тереме живет?» «Жил дятел пестрый, нос вострый. Жил скворец, первый в роще певец. Теперь я живу, сыч. Попадешь мне в когти, не хныч. Ты кто?» «Я белка, по веткам скакалка, по дуплам сиделка. У меня зубы долги, острые, как иголки. Ступай из терема вон, пока цел». Испугался сыч белки, улетел. Натаскала белка моху и стала в дупле жить. Год живет, другой живет, крошится старый дуб, шире дупло. На третий год узнала про то дупло куница. Прибежала, видит дуб, в дубу дыра с человечью голову. Спрашивает: «Терем, теремок, кто в тереме живет?» «Жил дятел пестрый, нос вострый. Жил скворец, первый в роще певец. Жил сыч, попадешь ему в когти, не хныч. Теперь я живу, белка. По веткам скакалка, по дуплам сиделка. А ты кто?» «Я куница, всех мелких зверей убийца. Я страшней хоря, со мной не спорь зря. Ступай-ка из терема вон, пока цела». Испугалась белка куницы, ускакала. Ничего не натаскала куница, так и стала в дупле жить на своей шорстке. Год живет, другой живет, крошится старый дуб, шире дупло. На третий год узнали про то дупло пчелы. Прилетели, видят дуб, в дубу дырка с лошадиную голову. Кружат, жужжат и спрашивают: «Дерем, деремок, кто в дереме живет?» «Жил дятел пестрый, нос вострый. Жил скворец, первый в роще певец. Жил сыч, попадешь ему в когти, не хныч. Жила белка, по веткам скакалка, по дуплам сиделка. А теперь живу я, куница, всех мелких зверей убийца. А ты кто?» «Мы бджелинный рой, друг за дружгу мы горой. Кружим, жужжим, жалим, грозим большим и малым. Сдубай-ка из дерема вон, богодзла!» Испугалась куница пчел и убежала. Натаскали пчелы воску, стали в дупле жить. Год живут, другой живут, крошится старый дуб, шире дупло. На третий год узнал про то дупло медведь. Пришел, видит дуб,
в дубу дырище, в целое окнище? Спрашивает. Терем, теремок, кто в дереме живет? Жил дядел бездрый, нос воздрый. Жил сговорец первый в роще бивец. Жил зыч, по бадежему в гогде не гныч. Жила белга, по веткам сгагалга, по дублам зиделка. Жила гунидза, всех малых зверей убидза. Теперь мы живем, пчелиный рой, друг за дружгу мы горой. А ты кто? А я медведь, Мишка, вашему терему крышка. В лес на дуб, просунул голову в дупло, да как нажал! Дуб-то пополам и расселся, а из него, считай-ка, сколько лет копилось! Шерсти, да сена, да воску, да моху, да пуху, да перьев, да пыли, да пх! Теремка-то и не стало.